Сергею Собянину. Все для народа. Все-таки есть справедливость на свете. И я распоряжаюсь деньгами в бюджете. Всем вам покажет Сережа Собянин. Кузькину мать и кто в доме хозяин. Не потерплю я в Москве беспредела. Досталась столица от бывшего мэра. После него до сих пор в суматохе. Я собираю последние крохи. Москву не узнаете через полгода. Все для народа же, все для народа. Чтоб не остаться в накладе в итоге, пробками лучше займусь на дороге. Я научу вас, сукины дети, как сэкономить деньги в бюджете. Кисточку с валиком мне только дайте, белую краскою я на асфальте. За одну ночь по Москве нанесу, сам лично сплошную одну полосу. Будет теперь вся дорога свободна, все для народа же, все для народа. Очищу, пожалуй, Москву от киосков, ларьков, павильонов, ведь это так просто. Чтоб люди шли ко мне в Дикси, в Ашаны, я переделаю все тротуары. Есть одна мысль у меня на примете, надо же списывать бабки в бюджете. Вместо асфальта кладу кирпичи, спите спокойно, мои москвичи. Я приобрел 2 кирпичных завода, все для народа же, все для народа.